берем вот эту расческу. Пусть кошка понюхает все инструменты. Особенно ее руку. Она меня помнит. Короче, все обнюхала уже давно. Теперь потихонечку гладим ее вот этой расчесочкой. И поглаживаем потихоньку. Если что, это уход за шерстью кошек. Берем именно расческу вот эту. Потом берем какую-то расческу, похожую, но только человеческую. Типа вот такой, можно любую расческу, но чтобы у нее было много вот таких вот зубчиков. Тоже гладим. Главное не забывать ее гладить. Вот она уже даже уснула от такого нежного прикосновения. Кошка замкнутая, поэтому виляет хвостом. Погладим, погладим. Наш молчит. Теперь берем, гладим ее вот такой вот расческой. Теперь расчесываем, теперь гладим ее, делаем шейку. А теперь королевская прическа. Вот нужно найти грань ее шерсти. Вот шеи. Не, наверное, не здесь. Например, вот здесь вот где-то. Нужно приподнять вот эту вот грань. Приподняли. Приподняли. Теперь нужно вот так вот чуть-чуть сделать, чтобы как будто бы там ошейник, как будто бы, ну это так красиво. Вот такая вот королевская прическа. У Плюша стала лучше шерстка и красивей. Теперь потрогай шерстку. Ну как? Вау! Да, сама удивляюсь. Раньше Плюша была такая очень такая твердая у нее была шерстка, а после ухода у нее она мягенькая, особенно на ее головке. То, что я ее там расчесала больше всего.